В общем, рассвет. Приехал первый раз порыбачить. С лобеляка. Вот флажки поставил. Еще ставлю, не закончил. Первая рыбка. О, щучка. Такая. Ну, отлично. Хорошая щука. Там еще одна уже есть, помельче. Ладно, продолжу рыбачить. Смотрите, какой рассвет красивый. Обалденно. Солнце такое яркое с утра. И вот моя поляна. 21 флажок поставил. Красота. Тут солнце еще не встало. Обалденный рассвет. 8:30. Сработало только что. Смотрите, что размоталось. Пошла. Оп, есть. Вот, пошла рыбалка. Такая. Вот, в общем, загорелся, подбегаю. Что-то последнее время порожняками бегаю 2 раза уже. Вот, пошла. Надо подсекать. Опа! Работало. Снять не успел. Ну ладно. В следующий раз. Вот подходим. Подматывает, видите? Подматывает, значит там что-то есть. Пошла. Вот паразитка. Не заживала до конца. Живет. Дальше рыбачит. Обидно, досадно. Ну ладно. Вот так вот я рыбачу. Хоккей смотрю. Вашингтон, Колорадо. И заодно рыбачу. Солнышко. Вот так вот. Все отлично. В общем, поклевочка. Пока хоккей смотрел. Не мотает. Солнышко, видишь, какое? Не мотает. О, теребит. Ну давай, родной. Давай. Не хочет. Есть. Вот она. Моей мечты. Нормально. Видите-ка. Отлично. Ну, в общем, все. Собираемся. Вот такой результат. Все отлично. Поедем домой.